Сейчас, спустя время, когда появилась более осознанная и адекватная реакция зарубежных западных СМИ на послание Путина, можно констатировать, к уже привычной раздраженности добавилось недоумение. Прежде всего, тем уверенным, спокойным тоном программной речи президента и, второе, ее созидательным настроем. Нацеленностью прежде всего на внутреннее развитие. Не было жестких воинствующих заявлений в адрес недружественного Запада, зато было очень много о людях, семье, наших детях, сбережении людей, повышении их доходов и качества жизни. Как я уже сказал, много из этого очень близко и знакомо нам здесь, в Татарстане. Напомню, в 2018 году президентом страны были определены 5 национальных целей развития до 2030 года. Запущены национальные проекты. Всего их было 14. Подведем некоторые итоги для нашей республики. Итак, Татарстан – первое место в ПФО по продолжительности жизни и по приросту населения. Посмотрите на эти цифры. За 5 лет были отремонтированы и построены 988 объектов здравоохранения. Появились современнейшие больницы, новый корпус республиканской инфекционной больницы, реабилитационный центр на базе 7-й городской больницы в Казани. Построен центр детской онкологии, гематологии и хирургии. В каких направлениях мы лидируем? Эффективность системы образования, обеспеченность спортивными объектами. Здесь мы лидеры по стране. Молодежная политика, интенсивность реализации нацпроекта «Культура», лидерство по строительству дорог и жилья, участие в 4 нацпроектах в сфере экологии. И все это результат упорного и поступательного движения вперед, направленного на улучшение качества жизни наших людей. На этой неделе финишировал большой автобусный тур под девизом «Нам есть чем гордиться». Он прошел по всей территории республики, стартовал в Лаишево и завершил свой маршрут в Агрызе. Татьяна Тимошенко о достижениях и новом качестве жизни в Татарстане. По километражу определенно не скажу, но много. Объехали почти все районы. Как встречают? Отлично. Вообще отлично встречают. Андрей прошел марафон «Татарстан. Республика достижений» за рулем автобуса. Водитель с 30-летним стажем за свою жизнь проехал немало. С середины января колесит по Татарстану. От Лаишева до Агрыза через 29 районов республики. Ой, ну если все перечислять, по сравнению с теми, что я знаю, допустим, где я был и вижу, как развивается республика и как развиваются другие регионы, то у нас, по-моему, ну, я не знаю, лучше не придумаешь. Во-первых, дороги, во-вторых, инфраструктура, во-третьих, дома строятся. Это все. Да и техника, просто посмотрите на новую технику. Сама техника, сами автобусы. Татарстан – республика достижений. Достижений как реализованных возможностей. Достижений нескольких лет, которые уже воспринимаются как само собой разумеющиеся. Районная поликлиника принимает и городских жителей, и сельских. Последнее крупное приобретение по национальному проекту – маммограф. Записаться на прием еще недавно можно было только 2 раза в год. Приезжал специальный автобус с аппаратом. Раньше на улице стояли, ждали в холоде. Знаете, сейчас как хорошо, все довольные. Вот так приходим в тепле. У нас у самих сейчас, видите, мы очень рады. А как врачи здесь? Врачи очень внимательные, нормальные, да. Только за 1 месяц смогли обследовать более 250 женщин. У 10 выявили патологии и вовремя направили на лечение. С 7 до 4, каждый четверг. 3-этажная районная поликлиника была модернизирована по национальному проекту. Чем и отличается от медцентров большого города, так это почти пустыми коридорами. Все это в рамках модернизации первичного звена. Так, основная задача на сегодняшний день, конечно же, диспансеризация, которая нам позволяет своевременно выявить, предупредить и вылечить. Здоровье и благополучие, образование и спорт, экология, производство, жилье, дороги, цифровизация, культура. В каждом из направлений Татарстан в верхних строчках рейтинга. На каждый федеральный рубль республика вкладывает свой, изыскивает возможности. Итог – скорость и масштаб, о которых в цифрах надо говорить.
Мы реализуем 3 крупных кластера совместно с городообразующим предприятием компании «Аммоний», с правительством Республики Татарстан, при поддержке РАИСа нашей республики. Ну и, конечно же, участвуем в национальных проектах. То есть мы стыкуем все программы, есть федеральное финансирование, есть республиканское, есть корпоративное и муниципальное. И все это дает очень серьезный синергетический эффект развития. 3 кластера – это образование, 2-й кластер – это комфортная городская среда, и 3-й – это, конечно, развитие туризма. При общих задачах в каждом районе свои приоритеты. Менделеевск намерен стать химической столицей, создав многоуровневую систему подготовки специалистов. Здесь даже открывают детский сад с изучением химии. Впрочем, претендуя и на лидерство в туристической индустрии. Санаторий Шифалы-Су, исцеляющие воды, теперь еще и глэмпинг посреди хвойных аллей с экологическими тропами вдоль Камы. Он должен быть отдельным городком. Глэмпинг, вот, так скажем, деревня отдельной программой своей, хотя это, так скажем, здравоохранение, но, естественно, они услуги наши полностью могут получить, вопросов нет. Но здесь должен быть своя отдельная программа, не успели мы, здесь должно быть озеро свое, гостиный дом, бани, вот, так скажем, на днях начнем. Все достижения республики в миллионах квадратных метров жилья, в сотнях километров дорог, в общей сложности в 3000 отремонтированных и построенных школ, детсадов, домов культуры. Все цифры на специальном сайте. Но главное – это стремление к благополучию 4 миллионов жителей республики, населения, которое с каждым годом увеличивается. Национальные проекты у нас исполняются, реализуются наилучшим образом. Поэтому мы лидер по выполнению национальных проектов, и нас по достоинству оценило российское правительство. Благодаря чему, опять же, благодаря нашим трудолюбивым людям, патриотам настоящим. Сегодня для России, для нашей большой многонациональной страны человек – главное богатство, это главный ресурс. Сильная страна сильна регионами. И чем дальше от центров и больших городов, тем виднее и достижения, и искренний отклик на перемены. Татьяна Тимошенко, Булат Абдульманов, 7 дней.